Всем привет! Есть интересный вопрос знатокам. В чем может быть причина неисправности? Что мы имеем? Audi A6 C5 с двигателем 2.5 TDI V6, маркировка BDG. После замены ГРМ стали слышны стуки во впускной коллектор или бульканье. И выхлопные газы стали прорываться в систему охлаждения. Со слов хозяина, до замены ГРМ было все хорошо. Машину притянули на эвакуаторе. Была откручена правая клапанная крышка и откручены топливные трубки с форсунок. Видно, что специалисты посмотрели внутрь и даже не стали собирать обратно. А внутри действительно много интересного. Выпали рокера. Один рокер выпал сверху, на втором цилиндре. Снизу выпал рокер на первом цилиндре. На втором цилиндре оба на месте, а на третьем тоже один выпал. Выпавшие рокера я достал и двигатель завел. И слышны отчетливые стуки в впускной коллектор, стуки или бульканье. Мотор прогрел, действительно в расширительном бачке пузыри. Одеваем на бачок шарик, и он довольно быстро надувается. Это означает то, что пробита прокладка под головкой. Ну или какой-то из двух головок. Или под двумя головками. Снимаем общий впускной коллектор и отчетливо слышны хлопки с правой головки. Снимаю коллектор уже с самой головки и прикладываю пластину на каждый из впускных каналов. И что мы видим? Смотрите, цилиндр 1, пластинка прижимается, все замечательно. Цилиндр 2, тоже все хорошо, пластинка прижимается. А вот цилиндр 3, пластинка подпрыгивает. Причем на обоих впускных каналах. На одном больше, на другом меньше. Это означает то, что выхлопные газы прорываются через впускные каналы. Вот такая вот история. Жду ваши варианты. Почему булькает во впуск? Почему пробилась прокладка под головкой? Причем якобы со слов владельца после замены ГРМ. Пишите в комментариях, а в следующем видео я расскажу свою версию и покажу немножко еще подробнее. Всем спасибо.